Дорогие деситы, сегодня ситуация, которая происходит в стране, конечно, не может не волновать каждого из деситов, каждого из граждан города и страны. Я, как представитель портовой отрасли, хочу сказать, что сегодня проходит самая масштабная реформа за всю историю Украины. Эта реформа в своем конечной целью имеет это повышение благосостояния людей, повышение экономической конкурентоспособности страны в целом. Мы на очень направлены на международное сотрудничество. Такое сотрудничество должно быть исключительно на взаимовыгодных условиях. Мы представляем достаточно большой коллектив. И понятно, что сегодня события, происходящие в стране, не могут не волновать каждого из граждан, каждого из одесситов. Понимаем, что Благосостояние людей и уверенность в завтрашнем дне зависит только от э, самого человека, от того, как успешно он будет работать, как успешно он будет жить. Поэтому просьба, не надо поддаваться на возможные э, провокации, нужно спокойно работать, э, спокойно делать свое любимое дело, и это и будет гарантия того, что все будет хорошо у каждого в отдельно взятой семье. Это должны понимать люди, которые имеют определенный опыт в своей жизни, либо прошедшую войну, либо прошедшие какие-то другие события. Это должны понимать родители студентов, родители молодежи сегодня города. С тем, чтобы правильно объяснять людям и ни в коем случае не ставить под угрозу человеческую жизнь путем вывода на улицу. Все споры должны решаться только спокойным путем за столом переговоров. И разум, я уверен, в нашем родном городе возьмет верх над простыми эмоциями.